Поди к стопам Спасителя, поди к стопам Спасителя, моли Его о помощи, моли Его о помощи. Но ты думал фото? Вот не могу никак, прям вот так вот за голову держусь и прям. Ай-яй-яй, зачем же ты такое сделал? Зачем же ты меня разорил с детства мультиками Дисней? Иллюминати, ну ты ведь сам несчастлив. Ну долго ты еще будешь противиться воле Божьей? Сам же не умеешь и другим мешаешь. Я не знаю, как тебя влиять. Что такого сотворить? На кого? На миллиардера-сатаниста. Что такого сказать? Вот скажи миллиардеру, как вот он надумался, чтобы ты вот так вот за гроши не работала?